Молодці! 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 Так, дякую! О, дивіться, знаєте, мене трошки батько штабне. Як коли приїжджав Славко сюди, зекальні мерзи, а, о, Сярослав, прошу, Старослава Карчук, мені розповідали, що дуже багато народу було там, дуже багато. А, і де вони всі? От розумієте, мене це дуже дивує. Де вони всі? Я дуже надіюся на те, що вони попросинаються і вони пройдуть сюди. Так, і зараз виступаючий, як я розумію, ага. Эта женщина хочет нам рассказать про то, что сказала Юлия Тимошенко, правильно? Да. Про то, что происходит у нас в стране. Так, Добрый вечер. Перед этим я хочу вписать мою Юлию за 19-20 число. Но перед этим я немножечко предысторию, так о себе. Вчера же у нас был оптимистичный такой Майдан. Я пришла, включаю через час и вижу, и начинаются эти ужасы. эти вот женщины говорят, я до 4 часов утра там не спала, я вообще всего ни секунды не спала. Я села до 12 тупо плакала. Тупо. Мне обидно было за эту страну, что столько молодежи, что они там делают. А потом позвонила своей знакомой в Киев. Я говорю, а она говорит, а ты что делаешь? Я говорю, сижу плачу. Она говорит, ты что, с ума сошла? А я стою на Майдане. И вообще тут такой подъем, говорит, это здорово, говорит. Я говорю, а как это так, когда ты понимаешь, живали, жевали, сопли, говорит, провокаторы, да все, народ уже, не мог выдержать. Потом через пару часов показывают молодого парнишку и говорят, тебе страшно? Он говорит, здесь здорово. Он почувствовал себя человеком, ему уже не страшно. До утра я так сидела думаю, сейчас посыпется партия регионов. Вы понимаете, смотрят, думают, как можно в этой партии жить, когда так поступается со своим народом. Никого, тишина. Вы понимаете, почему так происходит? Там людей нет, а они до какого-то года, они были людьми. Сейчас это не люди. А... может, нет, может быть, но... Вы понимаете, это люди, которые по локти или в крови, или запомнили, или страх, или, я не знаю, какие-то обязательства ни одного человека, они не вышли в этой, из этой партии. Сегодня утром приехал сын мой из одного западного города. Я не буду говорить из какого, но он очень интересно сказал вещь. Он говорит, вот говорили, что там блокируют, вверх, чтобы не выезжали. А он говорит, а дело было так. Звонит начальник вверху, да, а организатор Майдана говорит, слушай, сделай что-нибудь, нас выгоняет на кип. Выйдите там какое-то время и не пускайте нас. Вы вот сознание, уже вот этот первый, да, вот эти да, вот такое. А сейчас я сегодня вот шла и э, посмотрела письма Юлии Владимировны за 19 и 20 число. Ну вы знаете, что если был бы такой лидер, как Юлия Владимировна, наверное, не было вот этого ужаса. Я вот кратко... Э, Прочитаю, что сказала Юлия Владимировна. Родные мои украинцы, в эти дни Евромайдан, Украина и мира собрали лучших нас сынов и дочек нашей страны. Я горда и счастлива частью своей народа. Я верю и живу верой в этот народ. Немножко пропускаем. Что надо говорить? Что нужно делать? Первое она говорит, не сдавайтесь. Не делайте ни шага назад. Не садитесь за стол переговора с этой бандой, у которой руки по локоть в крови, а в обшорных зонах лежат наши с вами средства. Далее. Второе, нормально. надо Надо вести начать переговоры с седовиками, мы тоже сегодня прозвучали, с и с армией. Далее создать группу дипломатов для переговоров с Западом о помощи протестующим и, и санкциях против Януковича и семьи. И далее создать антикоррупционную группу для расследования в случае коррупции власти. Это журналисты. И это ни шагу назад на Майданах. Быть каждый день на Майдане. И сегодня, и, и да, сегодняшнее письмо. Слышите, вы, говорите, на власти, не смейте называть людей, которые вышли на Майдан. Э, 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 Зачищены! Вы, мать во власти, довели уже до последней черты. А теперь вешаете ярлыки, называете их злочинцами. Вы у них сами отобрали билет в Европу. Все 60 дней они просили вас что-то сделать, что-то изменить. Вы не обращали на это внимания и бросали лучших ваших, ваших сынов и дочек в темнице. Мы, мы, вы, вы, мафия при власти, заигрались. И Дарья Ильина что если бы я была в свободе, я была бы с вами на улице Грушевского. Все. Слава Украине и Юрий Слава!